Всем привет! Мы с Мышкой хотим рассказать беспокойную храпелку Пуха. Ты поможешь. Да, вот я помогу, она рассказывает. Ура! Да здравствует Пух! Пух! А кто это Пух? Ну, наш пир-герой. Кто-кто? Наш герой. Неужели же это наш Винни-Пух? Он самый. Но разве возможны сомнения? Он друга спас от беды. От беды? Ну, проще тебе сказать, от воды. Да здравствует Пух! Он остался сух, невзирая на наводнение. Он плыл в первый раз, но все-таки спас. Кого? Его. Кого его? Его, того, кого надо. За это его? Кого? Его самого. Пуха понятно. Теперь ожидает награда. Да, Пуха-медведь с большущим умом. Да здравствует Пух! Повтори это вслух. С большущим умом. С умом? Или, может, с животиком? С животиком? Тоже. Поесть он любил. И что же? Но все же, плавать он не умел, но поплыл. На таком корабле. Какое что скрывать? Мы не можем назвать ни бригом, ни яхтой, ни лодкой, ни плотиком. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух, чей бестрепетный дух. Ух! Так крикнем все вместе 3 раза ура! Ура, ура, ура! Давно пора! И дадим ему то, чем его наградим. А может быть, проще ему зададим? Нет, нет. Вручим. Или лучше вручем. Кому? Какой бестолковый? Понятно ему. Кого мы поздравим, а также прославим. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух! Скажите мне только, а он здесь при чем? Всем пока.